Всем привет, ребята! Сегодня я вам покажу свой мир. Вот это у меня лесная местность, вот такая вот. Это у меня домик. Тут у меня живет кит, зоолог, торговец и, по-моему, все. Тут у меня деревья. Вот одно дерево вот такое вот большое. Такое. Еще тут у меня 3 дерева. Пойдемте еще посмотрим. Вот еще одно у меня дерево, оно тут уже с качелями. Такое вот дерево, вот качели. Тут у меня еще стоит, чтобы делать вечеринку, и барабаны, и кролик сидит. Еще тут у меня вот реликвии, все прям почти вот, по-моему, все реликвии, я не помню, если честно. Вот всякие реликвии, тут еще одно дерево. Тут у меня живет слизень, дерево уже с домиком на этот раз. Слизень тут живет, помню, в том видео я его показывала. Тут у меня пустыня подземная, давайте спускаемся в нее. Вот пустыня, тут домики с кактусами и с деревом, немного смешно. Тут вот у меня стимпанкер, продавец красителей и продавец оружия. Дальше пойдемте мы в джунгли. Тут у меня вот домик такой, тут дриада живет и живет маляр. Вот тут дерево вот такое вот, тут речка небольшая, ну и сам домик вот такой. И вот тут еще одна, кстати, речка, как задний дворик. Так вот, дальше мы пойдем, давайте под землю, в принципе. Тут вот у нас вот вся земля, тут живет подрывник и живет еще вот такой портной. Тут еще у нас есть печка. Печка вот такая, если вниз пойти, там уже будет проход в преисподнюю. Пошлите дальше в грибной биом. В грибном биоме тут вот такая беседка, вот такая вот местность. Опять, мне гриб дали. Засунем его куда-нибудь. Туда куда-нибудь. Вот тут у меня грибное дерево. Вернее, тут живет собачка. И живет сам трюфель. Вот такой домик у него тут. Такой вот. А вот тут у меня беседка. Такая беседка. Такая вот. Живет он в космосе у меня. В принципе, я просто не знала, куда еще можно было сунуть этот трюфельный биом. Поэтому тут так вот. Такой вот. Дальше давайте вот поедем сюда в освещение. Освещение тут вот такой костерик. Всякие трофеи. Тут, по-моему, почти все трофеи. Но, по-моему, все, не помню, если честно. Тоже. Вот тут вот такой вот домик. Такая радка, кстати, там на заднем фоне. Вот такой домик. Тут живет слизень, которого зовут Свонки, волшебник Малялор, бармен и медсестра с кошечкой. Такая миленькая кошечка. Дальше давайте пойдем в снежный биом. Дверь заперли. Откройте дверь. Ладно, не хотите открывать, мы ее выломаем. Так, вот тут вот у нас, смотрите. Дверь поставим назад. Вот тут у нас гоблин. Механик и вот такой вот челик из преисподней. Я забыла, как ее зовут. Сборщик налогов. Так, ладно. Опять дверь не открывается. Странно. Давайте перевесим вот эту знамя. И опять дверь сломаем. Так, ладно, дверь сломали. Надо ее назад поставить. Пробуем, посмотрим. Во, все открывается. Кстати, еще тут вот такой вот телепортчик есть. Он нас телепортирует на вот такой вот остров парящий. Тут домик вот такой вот есть. Всякое вот такое вот. Домик всякий. Так, ладно. Пошлите дальше. Дальше у нас идет океанический последний домик. Пошлите. Вот тут вот океанический домик. Это их дом. Тут живет рыбак. И еще живет стилист. Это вот такой их домик. У них тут лесенка, двухэтажный домик с балкончиком. Тут у них вот такая набережная. С водичкой, конечно же, ну, мадьяна, как-никак. Такой вот домик. Ну, и на этом все. Всем пока. Как вам видео?